Вот студия маленькая страна представляет. Новогодние подарки. Сказка. Как-то раз под Новый год Дед Мороз забыл, где у него подарки лежат. Искал он их в своей избушке, нигде нет. Вышел он в лес и стал звать снеговичка. Снеговик, снеговик, да где же ты? Иди сюда. Это у тебя Дедушка Мороз. Что случилось? Ох, старый я стал, совсем забыл, что скоро же Новый год, а мы подарки на праздник детям приготовили. Конечно же приготовили, вот они. Надо их положить в повозку, а завтра отвезти детям. Хорошо, Дедушка Мороз, я все сложу в сани и отвезу. Спасибо тебе, снеговичок. Завтра запрягу коня и отвезем ребятам подарки. Но раз все готово, можно и вздремнуть перед дальней дорогой. Отвязал снеговик лошадку и сказал: «Иди, скакунок, отдохни, завтра нас ждут великие дела!» А ночью выпал снег. Утром Дедушка Мороз вышел на улицу, смотрит, а саней-то с подарками нет. Снеговик, а где же наши подарки? Скажи так, Дедушка Мороз, может их украл кто-то? Надо что-то делать, помоги мне найти пропажу. Пошли они по лесу, а навстречу им бежит ежик. Здравствуй, ежик, не видал ли ты повозку с подарками для ребят? Нет, не видал. Пошли Дед Мороз со снеговиком дальше, а навстречу им волчок серый бачок. Волчок, волчок, не видал ли ты повозку с подарками? Нет, не видал. День и ночь по лесу рыщу, день и ночь добычу ищу. Ходит, бродит волк молчком, уши серые торчком. А можно мне пойти с вами? Будем вместе подарки искать. Ну что ж, пойдем. В лесу, где старые дубы, где елки обитают, под тенью молодой сосны медведь лежит и отдыхает. Медведь, проснись, ну что же ты? Толкает Мишку снеговик. Медведь рычит. Полно тебя рычать. Ты лучше скажи, где подарки? Я, Мишка, очень славный, в лесу я самый главный, по лесу я не зря хожу, за порядком я слежу. Все медведи спят зима, а вот мне не спится, Новый год тому виной, как не веселиться. Миша, а пойдем с нами, будем вместе искать подарки. Буду с вами ее искать, всем на лапы наступаю. Пошли они дальше. Топ-топ, косолапят ноги. Топ-топ по лесной дороге. Вдруг, откуда ни возьмись, идет к ним старушка, шипокляк, и что-то бормочет себе под нос. Снег идет, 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 снег идет, значит, скоро Новый год. Дед Мороз не придет, не придет, а придет. Что это ты говоришь, шипокляк? Что значит подарки не принесу? Не принесешь, не принесешь. Да что же это такое? Вот как стукну я посохом, так и превратись в льдинку. О, меня никто на праздник не зовет и подарки не дарит. Ну хорошо, шапокляк, возьмем тебя на праздник. Шапокляк показала всем, куда подарки спрятала, и все были рады.